Добрый день всем любителям вышивки. Сегодня я хочу вам сделать небольшой обзор набора от Чаривной Мыти. Набор называется «У камина». Вот такой чудесный черный лабрадор и двое котят сиамской породы. Очень-очень красивый набор. Я не могла пройти мимо такой покупки. Этот набор отшитый я увидела на выставке еще года 2 назад. Очень, конечно, впечатлила меня работа. Очень красиво смотрится эта картина в раме оформленная. И мне захотелось приобрести себе вот такой набор. Это премиум наборы от Чаривной Мыти. Так же, как и есть линия премиум наборов Риолис. Вот такая есть от Чаривной Мыти. Вот здесь еще есть, вот представлены, какие еще есть наборы. Мне удалось еще этой осенью купить по старой цене. Этот набор мне обошелся в 380 гривен. Покупала я на сайте Овца Рукодельница. Потому что сейчас эти наборы уже по 500 гривен. Вот. Чему я очень рада. Теперь мы посмотрим с вами, что же находится внутри набора. Здесь еще также представлены наборы, вот фото наборов, которые можно приобрести у Чаривной Мыти. Вот палитра, какая используется ниток. Здесь в этом наборе используется канва Цвейгард и нитки Мулине Анкор. Вот. В основном, да, вот крест в 3 нити и вот крест в 2 нити. И так на большой картонке идет сама канва. Вот она вот так упакована на картонке. Вот иголочка. Ниток очень-очень много, так как в 3 нити сшивается. Вот такие ниточки. Мне очень нравятся наборы Чаривна Мыть, так как они доступны практически всем. Да, можно поспорить, кому-то нравятся их дизайны, кому-то нет, но зато эти наборы может позволить себе любая рукодельница. Цены очень демократичны. Даже на премиум набор цена в 380 гривен. Это, считаю, очень хорошая цена. А в основном у них нормальные, прекрасные, красивые наборы в районе 100-150 гривен за 80-70 гривен. Так что мне нравятся эти наборы. Вот смотрите, сколько. Я даже не знаю, сколько здесь моточков. Затрудняюсь сказать, но, наверное, черных идет, наверное, моточка 4. Очень много черных. Вот серых очень много тоже. И вот такой вот серый цвет. И вот такая вот схема. Огромная цветная, цветосимвольная схема. Чем мне не нравятся схемы такого плана, только бумагой. Вот если бы бумага была не глянцевая, потому что я, допустим, я отмечаю маркером то, что я вышиваю, и, конечно, маркер он не берется на глянцевую бумагу. Вот.
Вот единственное то, что мне не нравится. А так я всем довольна наполнением набора. Ну а в общем-то девочки в основном есть, которые вообще не отмечают, шьют парковкой. Я шью либо по цветам, либо, если это большие работы, то вышиваю парковкой, но в пределах одного квадрата по цветам. Ну, как ленивая парковка, я не знаю, как это называется, но как-то так, наверное. Вот такая вот чудесная схема. Я очень довольна приобретением. Так что, кому нравится, можете смело заказывать. Еще, по-моему, на овце рукодельницы, в принципе, еще цена не очень зашкаливает на этот набор. Можете попытаться заказать, может еще возможно заказать по старой цене. Спасибо вам за внимание, спасибо, что вы оставались со мной до конца моего видео. Я надеюсь, что вам пригодился мой обзор. До скорых встреч. Пока-пока.